Кто-нибудь когда-нибудь проверял эксперимент слушания своего сердца через стетоскоп? Не когда вам слушают, а вы слушаете. Есть практики, где мы слушаем сердце ладонями, слушаем сердце из глубины. Но есть также практика с помощью стетоскопа. И я в своем канале Воля, начиная с 10 августа, буду вести всю неделю напоминания каждый день, ежедневно. И я буду напоминать вам о том, что давайте послушаем сердце. И это все для того, чтобы мы возвращались к жизни. Пусть это видео, если вы его увидели, оно будет не случайным для вас. Подписывайтесь на мой канал в Телеграм или ВКонтакте, где вам удобно, где вам доступно. Будем на связи, будем дышать и возвращать жизнь. Благодарю.